хотел поделиться свидетельством о том, что Господь, лично по моему опыту, ко многим моим знакомым людям, я не хочу сказать то, что это мои друзья или то, что это просто какие-то прохожие, но я их знаю, да, у меня не было как-то связано с ними жизнь, но я их много лет знаю, так как город маленький, и лично на моем опыте только за 1 год Господь общался с некоторыми из этих людей перед их смертью. И как я это понял, меня направляло все вот внутри, направляло, чтобы поговорить с этим человеком, чтобы именно конкретно рассказать ему о Боге. И я уже давно не геройствую, типа, ой, Господь тебя спасет, ты не представляешь, вот смотри, как надо, как не надо. Да, вообще, по-хорошему, сейчас такое время, иногда даже разрешение приходится спрашивать, а нужно ли что-то человеку. И каждый имеет право на выбор, каждый имеет право просто изуродовать свою жизнь и попасть в ад. Это каждый имеет право, Господь дал нам право выбора, и эти люди тоже выбирают. Но милость Бога все больше и больше впечатляет. Я сейчас вспоминаю свою грешную жизнь, когда я даже не знал Господа, представляете? И я уверен, и я вспоминаю, и я понимаю, четко понимаю и осознаю, что Он отводил меня от плохих дел, где меня ждали плохие приключения, правда. И когда я все равно противился этому всему, да что происходит, я прям чувствовал, что-то живое меня задерживает, отменяет все поездки и все рельсы. И я говорил, нет, нет, я все равно это сделаю. И когда я это делал, происходило все плохое. Я понимал, почему это хотело все избежать. И также с другими людьми Господь общается. Кто скажет, что они же не христиане, Господь, зачем, они делают гадости, они делают глупости. Да. Иисус Христос, когда сюда пришел, Он сказал, я пришел сюда для грешников, не для святых. Зачем безгрешным людям Бог, да? Зачем людям, которые не болеют, нужны лекарства? Так и Господь сказал, то, что больные нуждаются в больнице, да, я пришел для грешников. Спасибо Господу за Его милость, за Его добро. И также Он пришел, и сейчас приходит через своих людей, через свой Божий Дух, через мысли, через общение. Я знаю то, что многие люди у петли останавливались перед тем, как повеситься, и Святой Дух с ними общался. И они сейчас свидетельствуют, рассказывают, как Господь спас их от суицида. И Он им говорил, а что уже хуже? Помнишь, там кто-то когда-то говорил за Христа, прими Его в сердце. И они принимали, их жизнь менялась. И знаете, есть гордые люди, есть даже, я бы сказал, неразумные люди, и они тоже имеют на это право, но сейчас их нет в живых. И знаете, что я расскажу? Первая история, как раз вот все из них связаны с СВО, представляете? Они воевали, и один из них молодой пацан, он моложе меня, посмотрите, я молодой парень, и он еще моложе меня, и я знаю его с такого наркоманского мира. Он занимался плохими делами, знаете, автоматы, порошки. Есть такая категория людей. Я не осуждаю, мне жалко их. И он прожил всю так жизнь, знаете, ни туда, ни сюда, ничего серьезного не сделал, не поработал, счастья не видел, вот в жизни не жил, вообще ничего, но я видел, как он живет. Ничего серьезного. Куда эту жизнь просто пацан отдал. И я узнал, что его поймали с весом и захотели посадить. И, конечно же, он подписал контракт, чтобы пойти воевать, а не садиться в тюрьму. И я ему сказал, написал ему, говорю, они меня все очень хорошо знают, да, по моему прошлому и настоящему, как Господь меня избавил, но они думают, я просто сам мальчик молодец. Я же этого не признаю, считаю, что это все сделал Бог, потому что я пытался без Господа наладить свою жизнь, у меня не получалось. И я ему сказал, слушай, ты же видел, как у меня все изменилось? Хочешь, мы за тебя помолимся? Хочешь, поговорим за Бога как-то вот? Может, какие-то вопросы? Да не надо, спасибо, все нормально, займешь 100 рублей, ха-ха-ха. Вообще, пацан на другой волне. Я такой, понятно, хорошо. Потом проходит еще несколько дней. Я говорю, как ты, что ты, там тебя еще не отправили? Может быть, все-таки как-то что-то помолимся за тебя? За Господа поговорим, о жизни пообщаемся там. Да не, все четко, все в порядке, вот такая, знаете,
Такое вот легкомерное отношение к жизни. Все. Смотрю, потом думаю, ну, я так чуть-чуть даже обиделся, подумал, типа, ну и зачем мне это, раз ему это даже не нужно. И потом я увидел в соцсетях фотографию, где он уже в форме с автоматом. И мне так его стало жалко. И я сказал, Господь, эти дети не видели жизни, помилуй их, пожалуйста. Они делали глупости, они не жили жизнь. Помилуй их, прошу тебя. И знаете что? Я потом встретился с его другом через пару месяцев. И, кстати, я помолился довольно отчаянно. Я не вставал на колени, не плакал. Я просто, будто бы этому человеку, не Богу ни в коем случае, будто бы этому человеку одолжение сделал, типа, блин, Господь, помилуй их. Но потому что была внутри вот это, знаете, отвергнутость. Он отвергнул несколько раз проповедь. И я все равно вот так вот помолился с жалости. И потом я встретился через пару месяцев с его другом. И его друг мне говорит, ну мы заобщались, он тоже с этого мира наркоманского. Я ему говорил за Господа, за Иисуса. Я говорю, братан, ты нормальный пацан. Но я ему не подлизывался, я видел в нем просто хорошие качества. И я их подчеркивал. Я не люблю лесть и все тому подобное. Но мы как-то вот начали на позитиве общаться. Его стоит бабуля, отчитывает, ты там паспорт свой потерял, это, куда ты его дел? Я потом решил с ним на позитиве пообщаться, поговорили. И он так улыбается, впечатляется. Он говорит, да, я помню, кем ты был, я помню, что ты творил. Типа, как ты так? Я говорю, это Господь, это не я, ну, как вы не поймете. И он говорит, о, помнишь этого пацана, за которого сейчас речь шла? Я такой, да, помню. Прикинь, он вот пошел на задание, их было 7 человек. Ну, получается, с ним 8. 7 человек мертвы, и он один раненый. Сейчас в госпитале. Я думаю, вау. Я говорю, я молился за него, его Бог помиловал. Представляешь? Он такой, ну, не знаю, как он отреагировал. Я ему написал опять, уже 3-й раз. Я говорю, привет, братан, я молился за тебя, тебя Господь помиловал. С таким не шутят, тебе дан 2-й шанс. Решайся, меняй свою жизнь. Налаживай отношения с Богом. Ты понял, что есть смерть? Да нет, да это, да то. Вообще человек не поменялся. Он думал только об одном, как он сейчас приедет на отпускные и будет веселиться и тусить. Правда? И потом я ему присылаю проповеди, я ему присылаю свидетельства от человека. Знаете, есть такие в Ютубе, свидетель там 12 минут пробовал воду или еще что-то. И это не ложь. Там понятно, что это не ложь, то, что там клиническую смерть люди переживали и тому подобное. Вот такие факты, аргументы кидал, писание, то, все. Я говорю, ну ты Бога не знаешь, ты думаешь, ты в рай войдешь? Как ты зайдешь в дом, вот сейчас ты зайди кому-то в квартиру и скажи, здравствуйте, я у вас тут поживу. Ну ты же так не сделаешь, тебе надо ознакомиться сначала. То есть я ему намекал на Бога. И он такой, а я умирать не собираюсь. Блин. Как на это вообще реагировать, когда некоторые люди заведуют своей жизнью вот так вот? Это будет у меня, это не будет. Господь говорит, не клянитесь ни небом, ни землей, ибо небо это престол Божий. Вы не можете сделать ни один волос на голове, ни цветным, ни седым. У вас, Господь дает понять то, что у нас во власти тут природы, погоды, времени. Этого нет. С Богом это возможно. Люди молились и дождь шел, да. Но без Бога это невозможно, мы этим не управляем. Ну зачем так неразумно к этому относиться и думать то, что у тебя в жизни будет вообще все чики-пуки. И он сказал, да я умирать не собираюсь. Задумайтесь, он не собирался умирать. Скорее всего, как и каждый на этой планете Земля. Никто никогда не знал, когда он умрет. Ну, может быть, в последние секунды, да. Но покажите мне человека, который знает, когда он умрет. И этот человек тоже не собирался умереть. И Господь к нему стучался. И этот человек не открывал. И Господь сказал, я стою у двери, стучу и жду, пока меня услышат. Откроют. Кто откроет, впустит меня. Я с ним буду сидеть за столом кушать. То есть разделять праздник Господь будет с этим человеком. Но этот человек не захотел ему открыть. И знаете что? Рано его зажили и отправили его обратно. Здесь он здорово провел время, повеселился со своими друзьями, поделал всякие грязные дела. И потом, через время, я смотрю в историях соцсети, и там его фотография, и сказано, помним, любим, скорбим, похороны там, здесь, во столько-то. Все, этого человека нет. Я его не берусь судить, он решил так к своей жизни отнестись. Также я недавно, относительно недавно,
может, чуть меньше полгода назад, встретился с одним мужичком, можно сказать, ему около 35 лет. Я вот так увидел его и тоже знал, что он там от тюрьмы пошел воевать, и смотрю, идет такой живой, ну пьяный, одет хорошо, но пьяный. Я подхожу, называю его по имени, говорю: привет, он меня не узнал. Я говорю: я тот-то, тот-то, я малой был, мы с тобой работали вообще на одной стройке. Он такой: так обнял меня: привет, привет, хочешь, типа, водку мне показывает. Я говорю: нет, меня Бог избавил от этого, я не пью и не курю. Иисус Христос избавил меня от этого всего. Я уже в этом не нуждаюсь. Хочешь, я помолюсь за тебя? Нет. И пошел. Да, он выпил. Господь постучался, но он не открыл в этот раз, он был выпивший. Мне так было его жаль. Он прожил такую жизнь, он с детства по тюрьмам сидел, представляете? А потом, когда сюда приходил, он находил компанию спитых уже людей, пропитых людей. И он пробухивал всю свою жизнь, которую я его здесь видел, в этом маленьком городе. И через пару дней я его встретил у магазина другого. И он был трезвый. Я говорю: привет. Он: о, привет, все, он меня сразу узнал, все хорошо, он в адеквате. Он трезвый, он был с девушкой какой-то. Он поздоровался. Я говорю: привет, братан, я молился за тебя. Хорошо, что мы опять увиделись. Он такой: о, спасибо. Я говорю: если что, обращайся, пиши, звони, я буду молиться за тебя. И он так, нехотя отреагировал и ушел. Он не стал спрашивать меня, а что, а как, идти навстречу, этому всему. Не стал. И это его выбор, пожалуйста, его никто не заставлял. Он выбрал так. И вот вчера я шел в качалку с пацанчиком и встретил его друзей, которые тоже, во грехе, скажем. Поздоровался, они такие: вау, привет. И они ко мне сами тянулись. Я шел мимо просто, они такие: о, стой, привет. Я смотрю, без всякого, без плохого. Я говорю: привет, пацаны, они взрослые уже мужики, конечно. Я говорю: здорово, пацаны, рад вас видеть. Я говорю: а где Макс? Его звали так. И они такие: он все уже. Там они как-то вот так, знаете, выразились вот так вот на жаргоне, что-то все уже. Я такой: офигеть, я говорю, жаль. И правда жаль, ребят. Я сейчас понимаю то, что я одного человека упускаю из этой истории, потому что был кто-то третий. И ладно, я думаю, я достаточно рассказал, чтобы вас не грузить. Просто знайте, что Господь перед смертью постучится к вам. И выбор будет за вами, открывать или не открывать. Не нужно относиться к своей жизни как игрушка. Они все думали, что они не умрут. Они все думали, что будет все в порядке. Но произошло так. И вы скажете: они же воевали. Ребят, здесь самая настоящая война, только духовная, где есть ангелы, где есть бесы, где есть Господь Бог, где есть дьявол. И сказано в Библии, что дьявол, как рыкающий лев, ходит и ищет, кого поглотить. Кто ищет, ребят, тот чаще всего находит, да? И это существо умеет искать. Оно видит грешников, оно знает, как подкупать. Дьявол купил весь мир, люди продались грехам. Люди могут освободиться от греха только с Господом. Это очень тяжело. Наша природа греховная. Просто думайте. Пускай Господь благословит вас на духовные глаза, на духовные уши, чтобы вы не только смотрели, но и видели, не только слушали, но и слышали. Пускай Иисус Христос благословит вам Божьим Духом. Аминь.